For decades, the Soviet government controlled native people with a policy of centralization. The plan called for people to move from their land and homes into newly established communities and to contribute to the Soviet economic system. Native people were uprooted and forced to leave behind their way of life, as well as their independence. The small town of Kazim, Siberia, is a product of the Sovietization of the North. Russian, Ukrainian, and Khanty native people live in the village that stretches along a tributary of the Ob. Kazim is a central town and houses the government hospital, the farm, the stores, and the boarding school. When people were brought to the fledgling town, much of the native way of life was snuffed out by Soviet ideology. The Khanty people had relied on fish from the rivers and reindeer from the Arctic plains for their livelihood. But under Soviet control, the economy shifted. And in 1961, a state fur farm was opened. Four nearby villages were abandoned, and Kazim emerged as the population and economic center for the area. Almost all traces of rural Khanty life disappeared. Kazim is referred to as a Khanty village, but the Khanty exist in a Soviet creation, living behind a Russian facade. During the period of Glasnost, Khanty native activists began asking, how could they reestablish an ethnic identity for a people who felt alienated and isolated, people who felt Khanty life was dying? Native leaders looked for ways to gain control of how their people were portrayed. They requested video equipment and training to make recordings of Khanty life for themselves and the outside world. They hoped to create a picture that better represented Khanty people and shed the image distorted by Russian domination. Hey, no.
In the summer of 1991, filmmakers Austin Balexi and Mark Badger taught basic ethnographic filmmaking. Utilized like a cultural artifact. The 5-week seminar combined fieldwork and classroom discussions. In different cultures, people sit differently. They use their hands differently. They hold their body differently. The way they use their immediate environment, you see, is different. So it is important for the camera to capture the full utilization of the body. And we usually film from what is called social distance, socialное расстояние. Кнопка отсечет. Включена. Что, есть звук? Нету звука. А все, кто появляется, то исчезает. As the 13 students learned video and ethnographic basics, they also wrestled with choosing topics for their final projects. Their choice of subjects was influenced by deeply held personal beliefs, as well as their new seminar training. They also asked the people of Kazim how Kanti life should be portrayed. Или показать их жизнь с дискотеками, сравнить жизнь у бабушек. Показывать эти или показать... Вопрос действительно стоит. Снимать эти дискотеки, молодежь. Не снимать. Почему вы не хотите снимать дискотеку? Интересно. Не надо, конечно, то есть молодежь. Снимать и вашу дискотеку. За 5 часов. Нарядитесь. Нет, а зачем показуха? Как есть, надо снять. What we want to do by the end of this seminar is to have a list of topics that people are going to explore for your last project. Ну, они приезжают, это, когда собирают ягоды. Приезжают. Да, осенью. Могилы все снесли. Могилы, кстати говоря, кладбище еще такая тема может быть. Могилы снесли и построили там дачи свои. Там возрождение есть. Сколько живут уже? 9 месяцев здесь, а весной, когда на каникулы приезжаешь, начинаешь спрашивать там, вот это как называется по-хантейски, вот это как. Про серьезно это. И после армии тоже так спрашивают. Я на елку показываю, хочу сказать, я не могу. Забыл это как называется. Вот это у меня у одного. Культурация называется. Не хочет сказать, я не могу. Многие мысли тяжело высказывать на своем языке, потому что словарный запас уже уменьшается. Это хамки сами себя начали хоронить. Они сами себя уже хоронят. Какое возрождение может быть, если они, люди, несущие культуру ханта, будут говорить: мой народ умирает, я умираю, мой язык умирает. Ну а ты лати вором мопса. Имена ежем, у кого за тату. Я повтор, да. Вона днянка. Тогда, конечно, все умрут. Антиасан. Students at the seminar were chosen by native associations from across Siberia.
As the students began working on final projects, they reflected on the process of making ethnographic films from an insider's perspective. They also talked about their subjects and beliefs. Надя, какой был ваш проект «Хулор»? Я в «Хулоре» хотела снять заброшенную деревню и бабушку, которой 100 лет, и она там постоянно живет. И самая последняя из этой заброшенной деревни, которая там осталась. Чем она занимается? В доме, в избушке. Чем она занимается, как она там кушает вообще? Тем, чем она там занимается целый день. Но трудно было снимать, потому что там электричества нет. Нет, у них движок сломался. Başka. İnsan mu versin lan? İn mu versin? Son ver. Bul ver. Bul ver. Koya ver. Ama ne? Ne? Ama ya yöntü. Yöntü. Bu ne versin? Ben koyu yok. Başınmaz. Sah yöntü. Morsi yöntü. Morsi yöntü. Ne yöntü? Nam doch mir einen Punsel. Nam jung. Was du mir jung von werfen, jung so. Mui Oste. Jus uns hat was können wir. Doch, wo ist wer? Senden bayım. Mayak. Senin bayım. Senin bayım. İyi ben gidelim. Nasıl olmuşsun? Hayır. Только, может быть, слышала где-то, вот и в повседневной жизни это все было, конечно, где-то видела. Но я на это как-то не обращала внимания, не заостряла внимания на это. Вот оно есть со мной рядом, и все. А вот так, чтобы конкретно посмотреть на это, обратить внимание, ярко это все себе запомнить, это у меня не было. А с помощью видеокамеры я вот почувствовала это все, что оно здесь, оно есть, вот со мной оно. Рядом, что я ему могу его запечатлеть и увидеть, и не забыть теперь. А то, что он раньше было, я его видела просто и наблюдала как-то со стороны. Оно было
было со мной, но это как-то было не так. Нечувствительно было. А сейчас я это все посмотрела, все это во мне осталось и вобралось. Я знаю, что оно уже теперь здесь, и кто люди, что, как они эти вещи делают, узнал. Давайте выглянем в окно, посмотри, не приехал ли кто. Yeah.
А фильм о Зиме... Ну, нужен был этот фильм. Именно такой фильм. Потому что здесь жизнь не только... Люди живут не только традиционной жизнью, но и современной жизнью. Показать, какие у них мысли сейчас, чем они живут, чем дышат, какая у них духовная культура. Вот это вот я хотела показать. И сравнить вот эти два разных образа жизни. Традиционная жизнь и жизнь современных людей, молодежи, в частности. Я в Казиме ничего не могу заснять. Для меня, если это этнография или фольклор, это только может быть где-нибудь в избушке, где ведется традиционный образ жизни. А вот эта вот европейская культура, она тут в Казиме европейская культура. Мне очень трудно здесь снимать что-либо традиционное. Все равно здесь, хочешь не хочешь, показываются эти дома большие, эти машины, трактора. Трудно здесь мне поймать будет традиционную культуру. Я хочу только традиционную культуру показывать. Ну, а мне больше всего вот этой традиционной жизни, хантейской жизни, хотелось бы вот показать людям духовное начало. Для меня это самое-самое главное, самое существенное. Именно духовное начало начинает это, наматываться материальные все вещи и все традиционное и так далее. Мне очень бы хотелось каким-то образом сделать такой фильм, в котором бы вот это передалось. Отец – это дух, женщина – это огонь, это очаг, тепло постоянное. И вот это все, в этом есть взаимодействие, что это необходимо и это необходимо. В этом сочетании и существует эта жизнь, только в этом. Niin kerti isaki, hakkeen mantaa saavat paremmin, niin kerti isasaan, hat saap jakati, hat niivis jakati, ti pus heie, syys iie, jesi vuelti tinen kata, al milnuhna poiksa, katsangi väsyn poiksa, sa sotsorilla, numpina jankin. Yeah.
Unde tam pozicie? Ma tu unde ce oameni de aici? Oricum, cine de ce zic oameni? Deschirea în Tivouă, de acolo de... Ozi, am tam pucă aici. Hai, te-am gășoit, să rândă să urță, da. Mi-și eu în tine. Mi-a ce că te-i zic. Pucă, dar a tohmă. То есть, на мой взгляд, вообще, допустим, когда мы переходим на другой образ жизни, на европейский, то вот это как раз рушится, и получается, мужчина один тоже не мужчина, женщина одна тоже не женщина. И то есть мир разрушается, на мой взгляд, допустим, вот, ну, на примере своих подруг, близких и так далее, и так далее. То есть те женщины, которые перешли из образа жизни в этот, как правило, одинокие, детей нет, и так далее. То есть разрушается жизнь. Ну, немножко и было какое-то представление, конечно, что такое этнографический фильм. Вот. Но здесь я, можно сказать, что я более глубже понял ну, как можно фильмами, такими фильмами войти в душу человека, раскрыть его.
облака, над колокольней в небе летит серый яблоко стой. В небе летит, в небе летит, в небе летит серый яблоко стой. Тягуче топот не слышен, мерно вздымается грудь. И поднимается выше и выше, он исчезает, а мне не уснуть, мне не уснуть, выше и выше. А мне не уснуть. В руку не сон, то что же он значит? Слышишь, цыганка, постой. И отвечала старуха удачи. Будешь счастливым, мой золотой, мой золотой, это куда же? Будешь счастливым ты, мой золотой. Только не видел больше ни разу. А потом меня вот в Березов переехали в 28-м году. Березов переехали, потом я в 5-й класс надо. В 5-й класс поступила. И тут где-то в половине зимы, до Нового года, или после Нового года, приехали как-то начальство, все, давайте, вызывайте. Вот вызвали меня, говорят, вы в школе больше не будете учиться. Дайте книги, говорит, и все. Ну я почему? А вы чуждый класс. Да. Поповская дочь. Вы что-то вот тогда в таком вот. На богатых, на попов. И вот и мне и закрыли школу. Я вот и больше не училась. Я стала русская. Это что ж у вас, вы по убеждениям так? Росла, потому что в русской семье. С полутора лет. Вся посуда грязная. Ох, мама. Бабка только такая. Ох, бабка это такая. Шахова, бесхозяйственная. По маринку. Куда девайся? Второго смерти приходит, клинивайся, живешь, все помаленьку, шаришься. Куда же будешь деваться? Надо было бы уже, правда уж, пора бы и кончать жизнь, а все равно живу, да и живу, еще и здорово. Только что вот с глазами меня вчера беда, а сама-то я как лошадь. Дети приходят к вам, навещают? Ну, у меня дети, что, сын только в Белом Яре живет, так. А он что-то со мной не очень в дружбе. Не дружит, а я не горюю. Меня люди, посторонние, чужие люди здесь посещают и проведывают меня. И... Булат поправился, а сейчас опять что-то не слыхать.
не любит меня, недолюбливает. Почему? Это уж его. Как это сказать, взгляд или характер. Не любит за то, что я вам скажу так. Когда я осталась одна от мужа, их вот у меня было четверо. А что я могла, как могла жить сами такие потом тяжелые годы подошли суровые, кроме хлеба ничего не давали, не было ничего. Ни сахар, ни масло, один хлеб. Хлеб да вода. Все тут. Ну и просила, значит, ну, обращалась в организацию, вот тогда это, как это, райисполком, окрсобес. Первый это у меня старший сын, сейчас в Белом Яре. Сегодня как раз я от него приехала. Вот это мой старший сын. А вот второй, вторая женщина, я смотрю. А вторая это моя физиономия. Да. Ни разу не похожа. Молодость у меня. Чё, кровати-то уже не было, только одни нары, почитай, голые. И ничего не было нигде. Это теперь уже есть все. Мне предложили, говорит, вы пока дайте двоих, говорит, в это, детприемник. А как они ваши никуда не деваются, а как маленько направитесь, говорит, так, пожалуйста, в любое время можете взять. Ну, я и на эту дуру пошла, согласилась. А вот их и двоих издала в детдом. Детприемник и вот детдом они. Они вот там были. Сколько лет? 5 лет. Вот за это меня сын не любит. Тот, кто умер, малый-то сын умер, он тут фураж. А какая мать? Какая мать? Сдала в детдом. Да то, что мне как вы спросите, а что делать-то с вами? А что кормить-то? Ну вот, поэтому так мы живем. Вроде бы как и чужие между собой. Он ко мне не ездит и ничего не ходит. У меня вот и дочь старшая живет в Кемеровской области. Тоже не заглядывает. Писала ей, приезжай. Поживешь, немного ягод пособираешь, грибов. Она все, я комаров боюсь. Это я вот ей уже написала, да теперь уже нет никаких комаров. Все их боятся. Так не знаю, как она думает, нет, приехать. Тоже живет одна. А где 18 лет жила? Ой, где только не жила. Где только не была. Говорят, там сам Макар Тверяк не поселок, и я только там была. Одно, что в Ленинграде вот не была. Вот, Васечка, как мы с тобой в Ленинград поедем, нет? Как нас там ждут? Васька говорит, нет. Что ты головой не дашь? Нет, не поедешь. Ну, я не поеду. Вася, и я тогда не поеду. Одна понята, понята девичья краса.
Когда смотришь, понимающий этого человека снимал, то уже как-то с первых же кадров можешь уже понять, что это свое якутское такое, национальное. А так вроде красиво все, но что-то не хватает всегда. Поэтому я думаю, что это имеет значение. Ясное дело. Ханты, может быть, они снимут глубоко, глубже, чем профессионалы. Но профессионалы могут сделать, что она может заслужить внимание, хотя она не так глубокая будет. Вы знаете, вот после этой встречи с жителями Кызыма я узнал о том, что их больше волнует. Но это как раз, как мы поняли, оно не подходило для этнографического жанра. Это больше подходило для публицистики. И, ну, поскольку людей больше интересуют вот эти проблемы поселка, да и вообще проблемы жителей, я постарался там в фильме о звероферме вот дать такие вот те стороны, те больные стороны, которые вот именно интересуют людей поселка. А вообще вот работа с звероводом — это мужская работа или женская работа? Как вы в это делите? Это говорят, что вот это женщинам, ну, женская работа, но женщина лучше мышцы берем, но по тому, как здесь работаешь, по нагрузке ты даже любому мужику не поймешь. И каждому мужчине.
Там песок. The student films were a direct result of the seminar, but other results were less tangible. Whether training in ethnographic filmmaking influenced the future of the Conti people, as native leaders had hoped, isn't clear. But the seminar did influence the lives of at least four of the participants. Nadia won a scholarship to film school. Slava's film was honored at a film festival. Tanya and Timofey have made three films, and Timofey enrolled in a course of study in a new humanities university. The video cameras remain in Siberia, and students continue to make films. Особенно в деньги, которые все интересны.
детишки, каждый, кто отделяется, тот себе фотографию берет. Поэтому у него все остается.